Привет, соскучились по мне? А у меня к вам очень важный вопрос. You talking to me, Tannen? Вы вообще понимаете, насколько вы хороши в английском? Вот серьезно. Может быть, вы уже давно переступили ту грань, где перестаешь просто учить язык и начинаешь на нем жить? Let me clue you in. I am not learning English, Skylar. I am English. Сегодня мы узнаем, ты все еще студент или уже близок к native? Будет немного науки, наших любимых мемов, и в конце вы попробуйте определить, на каком же вы все-таки этапе. Вы на канале English, и давайте разбираться. Ты, скорее всего, носитель, если ты не переводишь слова в голове. Вот раньше ты такой cat, кошка, run, бегать. А теперь I need to run, my cat is beautiful. И ты даже не думаешь, как это сказать. Ты не переводишь, ты мыслишь. Come on. Think. Brain blast! Ты как будто бы включаешь второй режим у мозга, и он отвечает за английский. Билингвы активируют разные участки мозга при смене языка. У fluent speakers это происходит автоматически. Это как переключатель. И если он щелкает без проблем, то ты уже почти как носитель. Тебя бесит, когда твою любимую песню или фразу неправильно переводят. Ну, возьмем песню Shallow Леди Гаги. Tell me something, boy. Красивая, очень чувственная, крайне эмоциональная песня. И в припеве поется I'm off the deep end, watch as I dive in. И все такие off the deep end. Класс, я без ума от тебя. Нет, ну вы серьезно? Off the deep end — это не про любовь. Это идиома, которая означает сорваться, пойти ва-банк, потерять контроль. То есть, по факту, она поет не «я влюблена до беспамятства», а «я срываюсь, я лечу в бездну, в пропасть, и я не знаю, что будет дальше». Come on now, dog. Come on, man. Совсем другой вайб, да? И так можно найти множество примеров с другими песнями, и официальные переводы на сайтах, и неправильное восприятие композиции. И, кстати говоря, сюда добавляется и культурный контекст, и это очень важно. Если вы начинаете погружаться в культурный контекст и разбираться в нем, это уже очень высокий уровень. Кстати, о культурном контексте. Мы также можем сказать о понимании мемов и шуток. Если вы смеетесь над английскими мемами и шутками и понимаете почему, и понимаете, что именно вас смешит и в чем именно каламбур, шутка, то это очень здорово. И это говорит о вашей осведомленности о культурном контексте, и не только о некоторых значениях слов, которые могут меняться. То есть одно слово может иметь несколько значений. И вот сейчас я приведу вам пример, следующую шутку. Why was the scarecrow promoted? Because he was outstanding in his field. Если вы поняли, пишите в комментариях. Пойдем дальше. Ты интуитивно понимаешь времена и не задумываешься, какое использовать. Тебя спрашивают, have you been to Paris? Ты отвечаешь, yes, I have, no, I haven't. И не думаешь так, did, do, is, am. У тебя не возникает в голове этих вопросов. Ты просто интуитивно отвечаешь на этот вопрос или сам задаешь вопрос, не задумываясь о том, какое время нужно использовать. Но я бы обратила ваше внимание на то, что такая привычка формируется спустя тысячи прослушиваний, проговариваний каких-то фраз, узнаваний этих фраз в контексте. Просто грамматические упражнения не дадут такого эффекта. То есть если вы просто будете сидеть и выполнять задания на грамматику, результат будет намного менее продуктивным, нежели чем вы будете это слышать и пытаться воспроизвести сами. Но даже если вы ошиблись, вы не боитесь совершать ошибки. Making mistakes is part of what we do. Живая речь, язык — это лишь инструмент, а не экзамен. Поэтому, пожалуйста, не бойтесь совершать ошибок, это нормально. И чем больше мы будем их делать, тем лучше. Главное — обращать на них внимание и пробовать все же исправлять. Но, естественно, если вы слышите ошибки других, это тоже высокий уровень. Ты вдруг слышишь, как кто-то говорит «I hadn't was there», и у тебя как будто что-то внутри сломалось. И нет-нет, ты не зануда, ты просто эволюционировал. И как будто бы путь от I is student до grammar police пройден, поздравляю. Ну и как я уже сказала, носители тоже косячат. Не забывайте об этом и не пытайтесь довести до идеала вашу речь. Ты чувствуешь интонацию. Английский, как и в целом любой язык, это не просто слова, это мелодия. Когда вы начинаете говорить с определенной интонацией,
пытаясь скопировать речь носителей. Даже, возможно, сами этого не замечаете. Это знак того, что вы достигли определенных высот. Когда вы начали говорить? Are you kidding me? That's crazy! С нужной интонацией. Все. Добро пожаловать в клуб. А теперь научный факт. По данным лингвистов, носитель — это не тот, кто знает грамматику идеально. Это тот, кто мыслит на языке, ошибается как носитель и может вписаться в культурный контекст, для которого данный лингвистический инструмент является родным, то есть усвоенным с рождения без применения обучающих методик. Отсюда следует, что носителем языка вы не станете никогда, если вы не родились в определенной среде, носителем английского, предположим. Но есть продолжение. На этом языке он не только говорит, но также думает и видит сны, соответственно, активно и без каких-либо усилий использует в любых жизненных ситуациях. И если зацепиться за вторую часть данного определения, мы можем быть максимально приближенными к носителям, учитывая тот факт, что мы думаем, мыслим, не переводим на свой язык, видим сны на английском языке. А еще нейролингвисты говорят о том, что мы по-настоящему начинаем владеть языком, когда имплицитно, внутренне, интуитивно понимаем, как использовать те или иные фразы, те или иные слова. То есть мы начинаем использовать живой язык в своей речи, не думая, как сказать правильно. То есть мы чувствуем, как сказать правильно, даже не зная правила, как носители. Вот еще пару признаков, которые говорят о том, что вы уже на подходе к native. Вы начали подбирать слова по настроению, а не по словарю. И как я уже сказала, вы не понимаете перевод предложения, шутки, фразы или чего бы то еще ни было. Вы понимаете саму фразу, шутку, предложение целиком. И только тогда уже можно думать о том, что вы приближаетесь к native. Еще одна шутка для вас. Why don't scientists trust atoms? Because they make up everything. Если вы рассмеялись, вы поняли. А если нет, пишите в комментариях, разберемся. Быть носителем — это не про диплом и не про безошибочную грамматику. Это про то, что язык в тебе живет. Сколько из этих признаков у тебя есть? Если от 1 до 3, то ты еще учишься, но уверенно идешь к цели. 4-5 — ты уже не просто студент, ты жаждешь большего, ты хочешь сделать язык частью своей жизни. Ну и от 6 ты уже как носитель и говоришь как свой. Подписывайся, ставь лайк и делись этим видео с другом, который говорит I am fluenter than you. Ну а если ты хочешь еще больше гайдов, мемов, песен, английских шуток, welcome в мой телеграм-канал. Ссылка в описании. Ну и до встречи в новом видео. Пока-пока.